Будьте благословенны. Будем дальше рассматривать книгу Откровения, 3 глава, 20 стих. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Знаете, очень интересное место Писания. Знаете, когда я изучал его, я увидел о том, что естественно, здесь что можно увидеть? О том, что церковь какая-то была, то есть не какая-то, а ладикийская церковь, и эта ладикийская церковь, она отошла от Бога, можно так сказать, то есть внешне она была, внешне они были с Богом, но внутренне они уже видели, что они уже сами достигли успеха, что они уже богаты и ни в чем не имеют нужду. И вы знаете, и Бог, Он просто исправлял этих людей, Он начал, Иисус Христос, Он начал говорить им и исправлять, Он начал обличать их. И вы знаете, вот эти слова, «Се стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Вы знаете, здесь описан способ, как Иисус Христос помогает людям обратно вернуться в лоно церкви, обратно вернуться к Нему, чтобы Он просто наполнил всю их жизнь, и чтобы Он стал первоисточником их веры, первоисточником их благословения, первоисточником всех начал в их жизнь. И да, Он начал говорить, как восстановить их. Но вы знаете, когда я начал промаливать этот стих, когда я просто начал думать над этим стихом, начал духовно размышлять над этим стихом, вдруг я увидел, слушайте, я реально увидел шаги, что здесь не просто восстанавливается твоя духовная сущность, твое духовное хождение пред Богом. Я здесь увидел, реально, что я здесь увидел, это пророческое служение. Вы знаете, любое, что Бог делает в нашей жизни, любое движение в нашей жизни, которое Бог производит, оно начинается с чего-то. Но оно не останавливается на этом. Любое Божье откровение, любое Божье движение, оно прогрессирующее, оно может развиваться, и можно уходить все глубже, глубже и глубже. Знаете, я вам покажу и первую часть этого стиха, и также вторую часть этого стиха я буду показывать, то есть одновременно. Давайте вот посмотрим. «Се стою в двери и стучу». Слушайте, давайте подумаем об этом. Смотрите, как бы человек, он не отошел от Бога, Иисус Христос никогда не оставляет его. Иисус Христос всегда, Он видит эту одну заблудшую овцу, и ради одной заблудшей овцы Он пойдет, чтобы обратно притянуть эту овцу, обратно почистить ее, потому что, если вы знаете, если овца отбивается от стада, то она может попасть и в репейники, и может быть грязной, и все остальное. То есть, что делает Иисус? Он не просто обратно приведет эту овцу, Он ее очистит, Он ее накормит, Он ее ведет, Он там какими-то мазями, травами намажет, чтобы убрать их там клещиков и всей основной живности, которая может завестись в шерсти. То есть, вы знаете, Он будет восстанавливать, неважно, как бы человек не отошел от Бога. Послушай, неважно, насколько человек бы не отошел от Бога. Давайте посмотрим об этой ладикийской церкви. Настолько было их состояние, настолько это было противно Богу, противно Иисусу Христу, что Он сказал: «Я вас изрыгну из своих уст, я вас выплюю со своих уст». Послушайте, настолько это было уже противно.
Но посмотрите, вот этот 20 стих, он говорит о том, что я не оставляю тебя. Да, твое состояние, оно противно мне. Но послушай, я все равно тебя люблю. Я все равно прихожу к тебе. Я все равно встаю к двери и стучу в твою дверь, и стучу в твою дверь. Откроешь ли ты дверь в своей жизни? Откроешь ли? Пустишь ли ты меня обратно в свою жизнь? Это слова Иисуса Христа, когда Он стучит, Он не оставляет. Прежде чем Он полностью оставит человека, так Он сделает все попытки для того, чтобы восстановить отношения. То есть Бог, Он не просто Бог второго шанса, Он Бог и третьего шанса, и 10-го шанса, и 100-го шанса, и 1000-го шанса. Бог никогда не оставляет нас до тех пор, когда мы полностью не выкинем Бога из нашего сердца, до тех пор, пока мы полностью не выкинем Бога из своей жизни, Бог никогда не будет оставлять нас. Никогда Он не будет оставлять нас. Мы уходим от Бога. Не Он оставляет нас, но мы уходим от Бога. И когда мы уходим от Бога, тогда Бог разрывает этот завет, который мы заключили при покаянии, и тогда, когда мы полностью в своем сердце, только Бог знает этот момент, когда мы полностью отходим от Бога. Но вы знаете, здесь не просто о том, что просто Бог стоит и стучит. Послушайте, я такой проповедник, который думает о позитивном, который видит будущее, который видит то, что Бог никогда не останавливается, потому что очень-очень много раз в моей жизни я видел то, что Бог, Он просто приходил что-то, если даже у меня что-то не получалось или что-то не шло, Бог мне приходил и показывал другой план, Бог приходил, мне что-то делал, что-то открывал, новые двери, и я видел эту руку Божью, которая величественная, милостливая, заботливая рука Божья в нашей жизни. Та рука, которая стоит и стучит в дверь твоего сердца. Но послушайте, вы знаете, мы входим в последнее время. Последнее время – это пророческое время. И вы знаете, когда я изучал этот стих, когда я промаливал этот стих, я увидел этот шанс, я увидел это то, что это и есть предпосылки к пророческому движению. Смотрите, «се стою в двери и стучу». Послушай, если человек услышит, то есть вот этот теплый христианин, если он способен будет услышать этот стук в дверь, послушайте, никогда нельзя с Богом останавливаться. Послушайте, любое откровение Божье, любое движение Божье, оно многогранно. Послушайте, если человек сможет услышать в своем теплом состоянии, он сможет услышать этот стук Бога в твое сердце, то это говорит, о чем говорит стук? Стук Бога. Это говорит о том каком-то неком духовном движении, которое Бог высвобождает. Конкретно в этом случае покаяние. Но вы знаете, как очень часто в мою жизнь пророческие вещи приходили, они были слышны, когда Бог как бы стучался. Ты ходишь, ты что-то делаешь, но вдруг ты начинаешь слышать в духе, что что-то Бог начинает производить. Это, я очень часто вам говорю, ну вот у меня, по крайней мере, это воспроизводится как стук. Это, вы знаете, когда ты ходишь, ну это не всегда так бывает, но очень часто в моей жизни так бывает, когда ты ходишь, и ты с утра чувствуешь, что что-то должно произойти, ты чувствуешь, ты ходишь, ты какое-то необыкновенное чувство, что вот что-то должно произойти, и это правда, оно звучит, как будто что-то приближается, как будто кто-то стучит в твою дверь, и ты потом, когда ты научишься различать этот стук, ты потом будешь
просто всегда, потому что когда я слышу этот стук, я потом начинаю открывать все свои духовные жалюзи, я начинаю открывать все свои духовные антенны, и я начинаю ожидать. Я начинаю ожидать, что что-то должно произойти. И когда я в этом периоде ожидания, вдруг в течение дня что-то взрывается в моей жизни, и вдруг приходят пророческие откровения. И когда тебе приходят пророческие откровения, ты потом просто захвачен в этом. Но послушайте, это все начинается со стука. Послушай, этот первый шаг. Вы знаете, у Бога никогда не бывает ничего ограниченного. Вот только вот это и все. Вы знаете, мы читаем Библию, и в одном и том же стихе мы видим множество откровений, которые Бог оставил нам. И один и тот же стих, вы знаете, есть стихи, по которым я могу проповедовать часами и просто раскрывать новые и новые грани этого стиха. То есть со многих стихов ты можешь проповедовать и новообращенным, и с этого же самого стиха ты можешь проповедовать людям, которые уже глубоко знают Бога, которые очень сильно уже погружены в Бога, с одного и того же стиха. От новообращенного до человека, который уже глубоко ходит в Боге, то есть очень глубокие познания Бога, то есть одного и того же стиха. Также и здесь, вы знаете, все начинается с стука, с Бога. И когда ты услышишь этот стук, значит, не потеряй вот этот момент. Не потеряй этот момент. Или когда-то Бог давно стучался в твое сердце, и ты потом покаялся. В жизни каждого человека, послушайте, в жизни каждого человека происходит, тогда он как бы оставляет Бога. То есть бывают моменты, когда человек становится теплым. В жизни каждого человека это происходит. И вы знаете, и в этот момент Бог стучит. И очень часто в жизни этого человека, я верю, что ты жаждущий человек. Потому что ты слушаешь эти проповеди, потому что ты нашел меня в интернете, ты начал слушать эти проповеди, значит ты жаждешь, значит чего-то ищешь. Но вот вспомни тот момент, когда ты становился теплым, и Бог, я не говорю, что ты отходил от Бога, просто, знаете, такое теплее, знаете, и больше там телевизора стал смотреть, или еще что-то в твоей жизни происходило, и ты знаешь, и ты в какой-то момент отошел от Бога, и Бог стучался в твое сердце, и ты услышал этот стук. Послушай, в этот момент, когда ты услышал, в этот момент в твою жизнь пришло пророческое помазание. Потому что мы можем услышать Богу благодаря пророческому помазанию, которое дает Бог. То есть пророческое помазание – это сила, пророческое помазание – это способность. На тебе есть эта пророческая способность слышать Бога, и ты можешь ее развить. Послушай, она есть. Послушайте, когда Бог приходит, Он выливает на тебя это пророческое помазание, выливает на тебя эту пророческую силу, и это есть пророческая сила, это есть способность слышать голос Божий. Давайте пойдем от того момента, когда мы просто приходим к Богу, когда мы слышим Его стук, когда мы обратно восстанавливаем свои отношения с Ним. Давайте не остановимся на этом. Давайте пойдем глубже. Давайте войдем в пророческое помазание. Потому что, послушайте, в этих 20 стихах, послушайте, будет 4 проповеди. Это первая из 4 проповедей, где я покажу вам уровни пророческого служения. Слушайте, первый уровень – это чуткость. Чуткость к Духу Святому. Чуткость к тому, что Иисус стучит в твое сердце. Если ты услышал этот голос, этот стук, значит ты получил пророческое помазание. Только благодаря пророческому помазанию, благодаря пророческой силе мы можем слышать этот стук. Нету другого способа. Будьте благословенны. Аминь.